Привет, друзья! Привет из дачной Купавны. И вновь воспоминания. На этот раз про Ваську Оскара. Эпиграфом к этому воспоминанию, наверное, я возьму небольшое свое же стихотворение, одно из моих бабушкинских стихов, вдохновленных моей первой внучкой Милочкой. Я, любимой внучки ради, все смогу. Коль будет надо, дождь устрою в январе, снег добуду в сентябре, на сосну за шишкой влезу, испеку пирог к обеду и решу, шутя сама, уравнение Ферма. Дело было, и не сосчитать. Короче говоря, Милочка, моя внучечка, была еще совсем маленькой девочкой. Сейчас она уже взрослая, на 2-м курсе университета. А мой младший сын Санёка, как его называла Милочка, учился в столичном вузе. Да и я тогда еще жила в Заволжском селе. И вот утро. Я хлопочу на кухне у плиты. Мила с Санёкой тут же на диване в ожидании завтрака играют с котенком, которого накануне подарили сыну друзья на день рождения. Неожиданно обозначилась и скоропостижно назрела конфликтная ситуация. Милочка фамильярно кличет Сямчика Васькой, а Саша почтительно величает Оскаром. Спорят, шумят, и никто не хочет поступиться принципами. Я, как третья сторона, пытаюсь урегулировать конфликт, разрядить взрывоопасную обстановку на нашей маленькой и уютной планете. В свободные между переворачиванием оладушек моменты с помощью красноречивой жестовой мимики, весьма далеких от педагогичности, поэтому украдкой от внучки, напоминаю сыну, что он взрослый. Мол, не дразни ребенка, уступи племяннице. Она же маленькая. Да к тому же гостья. Скоро уедет. И тогда своего котенка с этого места, с мимик и жестов перехожу на синхронное самоозвучивание. Называй хоть Оскаром Уальдом, хоть Оскаром Пересом или вовсе Оскаром де ла Хуйей. Простите, это не ругательство. Это действительно имена таких великих людей. Мои здравые доводы и перспективные предложения к желанному консенсусу не привели. Санёку не впечатлили и даже не смягчили. Нет, мало вам Кузи, что ли? Это он о нашей немецкой овчарке, громадном и грозном с виду псе. Уже давно с легкой Милочкиной руки мы перекрестили его в Кузю, Кузеньку. Волкодав, до щенячьего визга очарованной Милочкой, не возражал. Но это другая история. Котенок благородный, с родословной. Что за имя такое для Сиама? Васька. Вполне вообще-то резонно возмущался сын. И продолжал эскалацию напряженности. Я сказал Оскар. Значит, Оскар. Мне подарили. Как хочу, так и назову. Обстановка поминутно накалялась, стремительно приближаясь к точке невозврата. Внучка притихла. Верный признак надвигающейся катастрофы для меня, бабушки. Плачет она совсем как моя доченька в детстве. Беззвучно. Только огромные голубые глазища заволакиваются набухающей влагой. Вот-вот прольются горючие ручейки, побегут по пухленьким щечкам ненаглядной внучки, прожигая бабушкину душу. Уже первая слезинка, посекундно тяжелеющей каплей, повисла на ресницах. Наблюдать это выше моих бабушкинских сил. И тут я вспоминаю, как недавно Милочка, запыхавшаяся, прибежала с улицы сообщить потрясшую ее новость. «Бабушка, бабушка, а там дяденька Рашид с другим дяденькой по-английски разговаривают».
ребенок, растущий в семье московских студентов, о существовании английского языка была наслышана, а вот о том, что есть татарский, она не знала, и поэтому дяденька Рашид для нее по-английски разговаривал. И меня осенило. Оскар – это по-английски, а на русский переводится Васька. Уверенно резюмирую я, прижимая внучку к себе, а сыну подмигиваю победно. Дескать, что, проглотил? Попробуй теперь возразить. Любая бабушка, если надо, для родимой внученьки, кровиночки своей бриллиантовой, теорему Ферма докажет. Милочка засияла и счастливо защебетала возле котеночка. Санёка скривился, но развенчивать мои познания в английском, а стало быть, и авторитет старшего поколения в глазах младшего, не решился. Все же будущий психолог, сынонька мой, наверняка что-то типа простейшей педагогики среди других мудрых предметов уже сдавал. Вот с тех пор кот наш, английский лорд Оскар, летом на время внучкиного гостевания становился простым российским мужиком Васькой. Ну и закончу тоже стихом, которое называется «Снова лето» или «Из монологов плюшевого попугая». В нашем доме шум и гам, вновь игрушки тут и там. Дедушка с утра при деле починяет старый велик, и бабуле не до сна пирожки печет она. Кот сиамский Васька Оскар то на крыше, то на досках. Не герой теперь он, трус, говорит, детей боюсь. А вот Кузя всем доволен, ест конфет он разных в волю и печенье, не совру, складывает в конуру. Что случилось в доме этом? Просто наступило лето. Внучка из Москвы вчера к нам приехала. Ура! И до осени здесь мило, все порядки изменила. Стихотворение 2006 года. Всего доброго, друзья! Будьте здоровы, веселы и счастливы. До новых встреч в моем саду или у камина.